Да пребудет с вами темная сторона силы, с вами Дарт, и мы продолжаем играть в Star Wars Republic Commando. Последняя миссия на обвинитель — это спасение корабля. Грядет битва, приближаются сепаратисты в намерении захватить трофей. Смогут ли четверо Командос сдержать огромную флотилию боевых дроидов? Республика может рассчитывать только на отряд Дельта. Ну не флотилия, один корабль Лукры-Халк, или как он правильно, боярышник в общем. Ну подумаешь, на нем десятки тысяч дроидов. Сепаратисты будут здесь минуты на минуту. Кажется, я его вижу. Боевой корабль торговой федерации. 7-й. Никто не может видеть в гиперпространстве. Даже ты. Да нет же, он на краю системы. Сам взгляни. Вот проклятие. Это будет непросто. Я посылаю сигнал бедствия. Мы можем не дождаться помощи с Корусанта. Продвигаемся к следующему ангару и установим в нем оборону. Вперед! Я открываю доступ к техническим туннелям. О, благодарю вас, товарищ. Вызываю все корабли Республики, находящиеся возле системы Корбантис. Возникла чрезвычайная ситуация. Корабли Республики, находящиеся возле системы Корбантис, ответьте немедленно. Придется надеяться только на себя. На связи капитан Талбот, крейсера Преградитель. Могу я узнать, кто со мной говорит? С вами говорит Талбот. советник отряда Дельта. Талбот знакомый. 425. Силы сепаратистов пытаются захватить наш корабль. Вас понял, помощь уже в пути. Посылаю вам наши координаты. Скорее всего, сейчас будут дроиды. Расчистить этот завал, Дельта. Запал устанавливает заряд. Отряд Дельта, 38. уничтожим их Распределитель отсюда. дроида высадится в скором времени. Мы можем установить пару ловушек, расчистить обзор. Они могут приземлиться в любой момент. Приготовим-ка им горячий прием. Как только избавимся от тех, кто пытается нас убить, и это местечко станет неплохим. Закладываю заряд. Заряд готов. Все должно быть в порядке. Давай. Побыстрее. Метайте гранаты отсюда, Дельта. Попахнуть, сэр? Ну, ща они высадятся прямо там, где надо. Построиться, отряд Дельта. Распределитель опущен. Пошло развертывание дроидов. О, это было клево. Обнаружен дроид. Проклятие, приближается еще один. Давай сюда, давай. О, это уже супер боевые дроиды, это уже посерьезней. Давай, прям туда вставай. 38. Я обнаружил уязвимое место в силовом поле ангара. Стабилизатор с левой стороны ангара управляет силовым потоком. Уничтожьте его с помощью подрывного заряда, и вы сможете наглухо запереть ангар. Установите подрывной заряд на этот стабилизатор. Я точно устанавливаю заряд. Ложись. Ладно, я думал, подорвет. Почему у меня эта пушка? Я же подобрал другую. Зачатка заложена, отряд. А-а-а! Назад. Занимаю позицию. Выполнить процедуру разрушения. Готово. Силовое поле сильно повреждено, сэр. Этот ангар в безопасности. Продвигаемся к следующему. Заряд доложен, сэр. Укрытие, Дельта. Хорошая работа, Дельта.
Дельта. Начать радикальную перестройку. Я не займусь. Обеспечено снайперский огонь, командос. Уже иду. Почему они не убирают? Давай, давай. Отлично выполнено. Да. Приготовиться к снайперскому маневру, Дельта. Учебная стрельба. На позиции. Взрывчатка заложена, дальше 3 курсы. Как нас учили. Так, чё, куда дальше-то? Так, в следующем ангаре будет полнейшая жопа, мне кажется, удержание обороны. Все ранены. Вы подходите к следующему ангару. Сканеры засекли, что один распределитель дроидов уже активирован. Класс. Держите этого, он побежал за подмогой. От меня не уйдешь, чешуйчатая тварь. Вообще-то это я его убил. Так что это от меня он не ушел, понятно? Ставь ловушку, командос. Направляюсь в укрытие. Нам необходимо заняться этим стабилизатором силового поля. Чем быстрее его отключите, тем меньше будет дроидов. Проклятие! Еще один на подходе. Приезжаюсь. Бакту применил. Поставить сюда взрывчатку, Дельта. Дельта 40 ставит взрывчатку. Меткое попадание. Идет для хорошего дела. Противник уничтожен. Продвигаемся дальше. Противник повержен. Применяю бакту. Обеспечено снайперский огонь, командос. Уже иду. Пойду-ка ему помогу. То, что доктор прописал. Стабилизатор находится на другой стороне ангара. Все так же, как и раньше. Пройдите туда и уничтожьте его. Внимание! Датчики засекли еще один запуск. Взрывать, когда будете готовы, да. Отходим, Дельта. Начать радикальную перестройку, командос. Мы почти закончили отряд. Переходим к последнему ангару. Дроиды из соседнего ангара вошли в эту зону. Да, но теперь еще этого нужно уничтожить. Продвигаемся дальше. Я бы всю жизнь этим занимался. Побыстрее, мы тебя прикроем. Устанавливаю заряд. Взрывать, когда будете готовы, да. Отходим, Дельта. Сколько убийств мне зачтется за подорванный распределитель дроидов? Прекратить выполнение приказа, командос. Вас понял. Побыстрее, мы тебя прикроем. Запал устанавливает заряд. Хорошо стреляйте, Сэм. Забрал такого раненого. Ой, все не слава богу. Побыстрее, мы тебя прикроем. Дельта 40 ставит взрывчатку. Распределитель дротиков. Он направляется на верхний уровень. Побыстрее, мы тебя прикроем. А как он может куда-то направляться? Прикройте мне спину, отряд. Взрывчатка готова. Отходим, Дельта. Мы их уничтожим, отряд Дельта. Да вам жопа. Я вас победю один. Перелет.
запал. Отвечай, Дельта. Я уже думал, что вы никогда этого не предложите, сэр. Давай, давай, давай. Еще один убит. Цель устранена. Чувствую себя хорошо, Дельта. Подстроиться, отряд Дельта. В укрытие, Можешь Дельта. принять Есть, сэр. Уже иду. Красиво. Уже иду. Хорошая работа, командир. Намного лучше. Иду в укрытие, жду приказаний. Мне бы патронов. Боеприпасы. Отлично. Всех победили. Конечно, это было трудновато. В последнем ангаре все дроиды успели выйти из распределителя, и они распространяются по всему кораблю. Потому что очень много Я анализирую системные журналы дроидов. и оставшиеся боевой техники, которой вы сможете воспользоваться. Давай с Узнай, гранатой. что там за дверью. Приступаю. Ставлю заряд. Назад! Ложись! Так вот как она открывается. Да блин, вы заколебали. Сейчас же! Враг нейтрализован. Отличная работа. Приготовиться к снайперскому маневру, Дельта. Держитесь. Дроидики, они нас не заметили. Они вернутся. Будьте готовы. Ставь ловушку, командос. Вот ты стоишь около нее, сам ее устанавливай. Возвращаются. Какие будут приказы, сэр? Разместить ловушку. Да нет, я Ловушку, сам. командос. Какие-то проблемы, командир? У тебя проблемы. Убрать ловушку, командос. А-а-а! Как Смотрите, это- куда стреляете. Командир ранен. Как она сработала, я что-то не понял. Себя. Помогаю запалу. Я вернусь. Дельта-40 попали. Дроид Федерации уничтожен. Готов к действию, сэр. Помогаю запалу. Оставим позицию, Дельта. Можешь принять пакту, Дельта. Получаю пункт. Проклятие! Они вызвали супердроидов! Бросок, сэр. Отличись, Дельта. Благодарю, сэр. Так, давай, давай, мочи его. Хорошо стрелять. Теперь я здоров. Понял, сэр. Так, куда пошли? Быстро ко мне. Засранцы. Убегают? То, короче, не хотят со мной ходить, то они убегают от меня. Я вас не понимаю. Вы уж определитесь, чего вы хотите. Бегать со мной или убегать? Хорошо, что тут можно команды ботам отдавать. И можно им приказать просто бегать с тобой, и все. Ну, что-то в этот раз сложно все пошло. Что-то дроиды прям жестко напирают. А там вот это, где я всех трех чуваков заставил разминировать. Дроид ликвидирован. Ну, все просто как бы... Если бы я разминировал, меня бы убили, то это конец игры. Поэтому... Выполнить процедуру разрушения, Дельта. Здесь невозможно укрыться.
Теперь я готов. Прикройте меня. Поэтому лучше бы это были дроиды. Не нужно геройствовать. Всем в укрытие. Дельта 38, займите оборонительную позицию в задней части ангара. Не, ну ты чё? Да, тут жестко. Там им пару секунд, главное, осталось. Да что такое-то? 1 секунда. Так, ладно, давай быстрая загрузка, потому что это жопа какая-то. Надо поставить сюда взрывчатку. Нет, ладно, давай. Выполнение приказа, командос. Не стоит так бездумно бить Ой-ой-ой. зрителями. Не нужно геройствовать. Всем Я все понял. Давай. Никто не будет геройствовать. там, Дельта. Перехожу на позицию. Здесь невозможно укрыться. Не стоит так бездумно бить зрителями. Не нужно геройствовать. Всем в укрытие. Займите оборонительную позицию Воу. в задней части ангара. Используем для стыки вот эту позицию. Уже иду. Дельта, я обнаружил боевую технику, но у меня не получается обойти управление подъемника и поднять его. Там рядом должен быть терминал. Сломайте его, я смогу поднять подъемник. Сейчас взорвется. Давай, взламывай. Пошли нафиг. Подъемник запущен. Удерживать позицию, пока он не поднимется. Давай, давай, давай. Бросаю гранату. Проклятие, они вызвали супердроида. Ну что там, едет, нет? Смотрим попасть отсюда. Я вас понял. Сейчас будет взрыв. Отлично. ATT, давай. Ее и завершите начатое, Дельта 38. Техника? Это он об убийственном ходунке? Мы до этого не успели. Это перезаряжается. Вот это я понимаю. Я понимаю, что вам очень весело, но не забудьте уничтожить стабилизатор, сэр. А. Да, я что-то увлекся. Вот и все. Корабль в безопасности. Все? Они закончились? Потому что мне понравилось. Жду ваших приказаний. Противник Бегите. отступает по всему фронту. Это что, отступление? Не похоже на дроидов. Можешь принять фактор, Дельта. Вас понял, применяю фактор. Они открыли по нам огонь. Ситуация явно вышла из-под контроля. Где крейсер? Мы не можем пропустить
сидеть и ждать капитана Талбота. Мы обязаны их. Отряд, пройдите в заднюю часть ангара и разберитесь с этим подъемником. Держитесь, я пускаю подъемник. Опускайтесь в технический туннель. Он приведет вас к следующей цели. Как все трясется. Deus Ex Machina. Куда идти-то? Че вы, придурки, что ли? Сюда надо. Работать, но это наша единственная надежда. Этот туннель ведет к одному из турболазеров корабля. Почему бы нам просто не улететь отсюда? Жесть тут дроидов. Понятно. Уничтожим Гайка отсюда. Дельта 62 перезаряжается. Так, -1. Да давай. Обеспеченный снайперский огонь, Командос. Уже иду. Это оставается. Прими вахту, Командос. Есть, сэр. Уже иду. Приступите к снайперскому бойному, Дельта. Так намного лучше. Как вы надоели, серьезно. Держись, взломщик, помощь уже в пути. Целостность корабля составляет 50%. Отличись, Дельта. Задержите их. Внимание, Дельта. Дельта 40 выздоровел. Супер-дроиды. Снайперский огонь, Командос. Перехожу на позицию. Заряжаюсь. На позиции. Целостность корабля составляет 25%. Противник истреблен. Занять снайперскую позицию, Командос. Уже иду. Можете идти, сэр. Пока мои парни там отстреливаются, пойдем познакомимся поближе. Дроид ликвидирован. Прекратить, Дельта. Противник повержен. Да господи, наведись ты на него. Доставь тяжелое орудие, Дельта. Занять снайперскую позицию, Командос. Перехожу к указанной позиции. Оружие готово. Зона захвачена. Пару
орудийная станция 12Б. Я тут однажды провел несколько часов. Вам Ну. необходимо взломать все 3 терми, только тогда все 3 турели смогут перевести огонь на самую большую цель. Автоматическая артиллерия против боевого крейсера? По крайней мере, мы сможем подбить Мы их глаз. заставим их сожалеть о том дне, когда они повстречали отряд Дельта. Конденсаторы атмосферы повреждены. Железяка истреблена. Сэр, в пределах видимости еще один десантный корабль. На связи капитан Талбот. Мы приближаемся к месту действия. Что с вашими пушками, Дельта? Вот сейчас решаем эту проблему. Гарантирую бросок, Меткое попадание, Дельта 38. Открыть огонь по сепаратистам. Они намерены отстаивать свою позицию. Давайте, ребята, побыстрее. Советник отряда Дельта. Если нам не помогут, мы будем вынуждены прекратить сражение. Доложить Мы ситуацию. работаем над этим. Кто-то может заткнуть этот проклятый компьютер. Повреждены. Оружие готово. Дроид деактивирован. Устраню. Вот же бессмертные какие засранцы. Ты стреляешь из своей пушки, нет? Прекратить, Дельта. Занять бронебойную позицию, Дельта. Деактивированы. Открыть огонь. Держите позицию, Дельта. Осталось совсем чуть-чуть. Заряжаюсь. Щиты противника сняты. Им конец. Дроид ликвидирован. Давай, давай, мочи. Что происходит? Дело в боевом корабле. Их система управления дроидами отключена. Прекратить, Дельта. Дельта, Смотрите строится. туда. Красота-то какая. Начать процедуру Перемещаюсь на сборки, позицию. Дельта. Уже иду. Благодарю за Ну, помощь, мы его разрушим, да? Отлично, Кто-нибудь посмотрите. может захватить корабль республики, пока мы рядом. Фактор применил. Ну, кстати, это устаревшая модель, потому что, типа, обычно, когда уничтожают командный центр, теперь дроиды автономны. Они после... Ой, получается, после торговой федерации, когда стали служить конфедерации, то есть после второго эпизода фильма, они уже были автономны и могли действовать без корабля-носителя. Бывают случаи, когда действия маленькой группы храбрых солдат могут изменить ход всей войны. Республика в неоплатном долгу перед отрядом Дельта за предоставление доказательств существования союза сепаратистов и наемников. Перед тем, как попрощаться, у нас открылся один дополнительный материал. Это спецназовцы. Вот это все мы посмотрели в 4-м видео. Если кому-то интересно, все эти дополнения в 4-м видео есть. После завершения 1 главы я как бы все это посмотрел. После завершения 2 главы открылось вот у нас спецназовцы. Сейчас нам, видимо, расскажут, как вообще создавали действия, то есть как должны себя вести солдаты. Enemy terminated. Proceed to next sector. Delta Squad, execute all objectives.
Star Wars Republic Commando takes players behind enemy lines as the leader of an elite squad of highly trained commando soldiers. To gain insider's perspective on this type of combat experience, the animation team brought in Special Ops instructor Joe Bachoco, a veteran with over 30 years of military experience. Republic Commando has tried to really focus in on the military aspect of Star Wars and get that sense of realism in the game. We really wanted these clone commandos to feel like an elite squad and get them to feel like they're a lethal weapon in the game. As animators, we don't get to feel like soldiers. Having Joe come in really helped us get into that mindset. I start with something very, very basic. I start with safety rules, 4 safety rules. I go into how to grip a weapon safely, how to draw it, a 5-point draw, how to move with a handgun or a long gun. That's it. I try and make it as close as reality as I possibly can. We took a team of 4 and we went through breaching a door, whether it be a single door or a double door. Going in single file, filing into the room. It's very, very important to go in at once as one unit, making sure their weapons are carried in a functional way, making sure that everyone knows their job, knows their strengths and weaknesses. It's very, very dangerous because once you go into a room, you're going into the room because there are adversaries on the other side that are willing to kill you. And this is why I take this kind of training. Even though it's not live fire training, I take it very, very seriously. While walking through the exercises with Joe, you really get a sense of what an actual soldier feels when they're walking through environments, unknown, dangerous environments. You really get a sense of how vulnerable you are and how much you have to depend on your squad mates. The team then took this information and training into the digital realm, infusing the commandos with military precision and professionalism. First man in is going to... They need to think like I think and put themselves in my mindset. Take it very, very seriously. Think of them being fired upon, getting hit, getting hurt, and getting themselves killed. Once you put yourselves in that kind of frame of mind, you will do everything that you can correctly. That's the big takeaway that I got from this. And we really try to get that into the game, really try to get the commandos to look like they got each other's back and they're really there to get that job done and to follow each other up on it. Ну что, в общем, они рассказали, что они позвали чувака, который там 30-летний боевой опыт, сейчас он является инструктором у спецназа. В общем, все эти ребята сами пробовали, как что делать, и когда он им все объяснил, то есть как они должны себя вести, они это все перенесли в игру. Делалось это для того, чтобы максимальный реализм был в игре. То есть они попытались сделать так, что когда ты играешь, ты реально видишь и чувствуешь, как будто эти ребята реально профессионалы. То есть чтобы они оружие как-то держали по-другому, как-то вели себя, как-то в укрытие себя вставали, как-то, ну, не как обычный клон, который бежал такой, всех застрелю, а прятался, искал укрытие, там, в общем, все эти движения, техники отрабатывали, ну, вы сами все видели. Надеюсь, это видео вам понравилось, ставьте лайк, подписывайтесь на канал, вступайте в группу канала, ссылка будет в описании, увидимся в следующем видео и всем пока!